девушку, совсем еще девчонку, с мягкой улыбкой после сна, в скромном платье, с бантами и челкой, увела безжалостно война. Ужас, кровь и грохот канонады, госпиталь, походный медсанбат. Твердо знала девочка, что надо, боль перетерпев, спасать солдат. Маленькими, ловкими руками бинтовала раненых, слепых. Сколько писем написала мамам за безруких пареньков седых. На шинели ордена, медали, выправка военная и стать. Только деток руки не держали, не успела деток нарожать. Всех, кто дорог был, любим и близок, забрала разлучница война. Пожелтевший, обгоревший снимок, два солдата в форме и она. Предлагали сердце, душу, руку, жизнь, как в сказке, счастье чередой. Да лежит один в великих луках, а под Сталинградом спит другой. И стоит в печали одинокой, слушая ночную тишину, ставшая седою раньше срока, девочка, прошедшая войну.